Любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Он возлюбил тебя, меня давно, Он возлюбил и тех, кто лишь одно твердили нет и поднимали смех, а Он с любовью призывает всех. Если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Если б знал, живущий на земле, любовь Христа лишь ею дышат все, и если Бог любовь отнял на мир, то этот мир давно б уже погиб. Если б не было любви, Христа, мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Тебя, меня Он ждет, давно стоит у каменных ворот, летит к тебе, порой уже пора, прими любовь и злато серебра. Если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Спаси Христос. Сестра Оксана ехала и приехала к баптистам, да? Сестра от баптистов обратилась. Анатолий Кузьмич, сестра от баптистов обратилась, приехала. Крещение принимать. Подожди, сейчас, дайте. Ехала, боялась, а приехала. Вот тебе здрасте, да? О, ну-ка давай сюда Сару Марковну. Иди, Лена. Ты еще там стоишь-то. Ну-ка давайте ей место. Дайте место. Давай сюда. Ко мне. Я высокая. О, ног учителя. Ох, она тоже. Предлагую часть избрали, у ног учителя. Катя, по-моему, садись. Катя, что мы там улазим? Катя, давай я потом. Остановись сюда. Видео снимайте, как мы собираемся. Не поместится. Снимайте, как собираемся именно. Ближе. Все убежали сейчас. Ладно. Катя, иди сюда. Иди. Туда вниз сеть. Сюда. Отлично. Ну, головку только подними, чего ты. Внимание. Хорошо тут? Почаще в гости приезжай. Давай сюда, Арсений. Давай, играй, Игорь, ближе. Уже много, да? Хватит? А кто вторым? Фотосессия окончена. Хорошо, там много, я была так. Хорошо, что ты есть. Ближе
на камне лишь найдет глава. Нужно одни во сне, ближе Господь к тебе, ближе Господь к тебе, ближе к тебе. И пробудясь от сна, песнь воспою, своей хвалой Христос плач заменю. Скорби отрада мне, ближе Господь к тебе, ближе Господь к тебе, ближе к тебе. Земную жизнь окончу я, когда во славу ты ждешь меня. Твоя радость мне ближе, Господь к тебе, ближе, Господь к тебе, ближе к тебе. Картошечка пошла. Давай. Николай, пойдем споем. Ну да, там солнце в воде сидело, пожалуйста. Ну, мне и так было нормально, так что сейчас тоже Далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога. Отеческий зовет меня к себе. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, мы начинаем путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос, голос спрашивает строго, а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, мы начинаем путь. Я решил, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге по следам Христа. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко,
прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, мы начинаем путь. Кто в армию не хочет попасть, перед военкоматом спойте эту песню, и вас точно не возьмут. Возьмите Виталия Калиникова, у него капитально получается. И все. И считайте, альтернативная служба вам обеспечена. В другом месте. Почему Ване Дроботу дали 1 год, 8 месяцев, все нормально. Он даже песню не спел эту. Он просто заявление подал. А если песню спеть? Еще братья придут, помогут и такие глаза сделают, как у кота. Где муж? Кого? Волшебным образом. Все, даже не стали его спрашивать. Он молодец, хорошо. Прибыл какой-то другой. Золотые маковки зеркалей над рекою, зелененько спела я славным молоком. Я бегу по скошенной траве, а надо мною небо голубое высоко. Я еще мальчишка лет 5, радость моя поет, и счастье мое летит. Это все мое родное, это где-то в глубине. Бабушкины сказки про любовь и отвагу, где добро и правда белый свет берегут. Дедовы медали за Берлин и за Прагу, и весенний праздничный салют. Знаешь, что все вместе мы народ, и счастье мое летит, и радость моя поет. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отдать. Это то, что не купить и не отдать. Время равнодушное пройдет по округе, вычеркнув родные для меня адреса. Мы познаем прибыль и расчет, но друг в друге перестанем видеть небеса. И когда мне станет тяжело, я снова скажу себе, всем временам назло. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Обратно уехали? А там Дух Святой. Потом дадите есть сюда нельзя. Вон ее. С двух сторон. Там преграды, и тут преграды. Ой. Там такое месиво. Ужас. Там ужас. Там обратно ехать. Надо вдоль ЖД ехать.
А как тогда ехать? А там яма. А там вдоль Там ЖД же сняли Там щебень. яма. Там же сняли щебень, там нету щебня. Нормально мы проезжали. Там убрали, там Нормально яму мы проезжали. качали. Ну мы ехали Вдоль ЖД, да? вечером. Дождь был. Самая лучшая дорога была, когда вот ливень, А там вот Там где на вот скалах. на лесополосу, вот так вот это, там все вот так вот. И мы еще на месте. Ну понятно, сколько машин посчитай, сколько туда-сюда, туда-сюда, сколько. А сейчас дождь прошел, там одна какая-то прошла. Ну продуть может, но там вот так вот. Христово цветущее племя, рожденное в бурях великой судьбой, нас грозно встречает последнее время, зовет на последний решительный бой. Вас грозно встречает последнее время, зовет на последний решительный бой. Стеною стальною полки боевые, неверие ведет на лютую брань. Сам ты видишь теснее ряды молодые, в решительной битве никто не отстань. Сам видишь теснее ряды молодые, в решительной битве никто не отстань. Трубите победу, священное пламя, пусть ярче горит над руинами зла. Несите вперед христианское знамя любви бескорыстной, Христова добра. Несите вперед христианское знамя любви бескорыстной, Христова добра. Сегодня сердца молодые пусть будут биение одно на груди у Христа, а завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста. А завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста. Вперед, не робея, на смену идите, усталым борцам не сошите с креста. Растите, цветите, плоды приносите, прекрасное в мире наследие Христа. Растите, цветите, плоды приносите, прекрасное в мире наследие Христа. Вы с этими песнями уже знакомы, да, с некоторыми? Ну да, какие-то Да не надо, бумага не нужна. Не надо бумагу. Не надо. А православных видели, которые поют этой песни когда-нибудь? раньше нет, не видела вообще. Ну, не видите, не увидите больше никогда. Кроме нас. Хорошие песни когда. Ну, если хорошие песни, почему не петь их в православии? Они же о Господе. Так, возьмите картошку. Ну вот, теперь вы узнаете голос только картошки. Так, а как же я-то буду? Обычно никто не притронется. Я почему, когда увидела, я сразу, у меня глаза открылись и уши, я такая, вот это истинное православие, вот такие должны быть православные, вот. И мне так вот. А где вы таких увидели? Здесь? Да, Игнатий Тихонович. Я когда увидела, сразу в канал его, все, я перестала все остальное смотреть, слушать, все. Потому что... Все остальное обрезанное.
Здесь какая-то ложь, здесь что-то обрезано, здесь обрезано, узкое. Как картошка, Вячеслав. Что вот Отлично, такое очень должно вкусно. быть православие. Вот такое. Это и есть истинное христианство, не предвзятое. Если истинно, если правильно, то правильно. Не по лицу судить. Что вот если это баптисты написали, то значит даже пить не будем. Вот неправда. Это неправильно. Если бы православные написали бы такие хорошие песни, такие слова, говорят о Господе, о любви к людям. Даже вот такой песни мы прославляем Его, поем. Мы все песни, которые даже мирские, все переделаны на христианский лад. Даже День Победы переделаны. Все в победу, все в Христу это направляется должно. И все эти мелодии, которые созданы, такие, которых людей многих зажигают, там что-то у них касается, они всех на Христу должны были быть направлены. Мы их на свое место возвращаем. Есть таланты, там у них сестер, братьев. Вернуть на место эти песни, эти музыкальные там какие-нибудь шедевры. Их надо посвятить тому, кто это все изобрел. Володя, скорее сюда. Может, чтобы кто-то больше поел, что ли, правильно? Есть место есть, хотели вроде спеть такое есть? Да. Мы не сможем, да, спеть, если Господь что-то Так, я уйду сейчас домой. Я пораньше ухожу, мне надо идти. У вас А почта. остальное не забудьте отдать это. А я уже все фотографии сей прикачал. Мальчик. Ладно, я пошел. У нас есть там живут. А я что-то смотрела. Есть. Давай нам сюда, Володь. Да. Давай. Рано. Соль на рану не забей. На душе у меня потому что я верую в Бога. Тепло и светло, потому что я верую в Бога. Знаю я, что не можно и что мне нельзя. Знаю, что хорошо и что плохо. Знаю, что на земле существую не зря, Потому что я верую в Бога. Знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога. против истины войском идет сатана. Души зла обманчивых жестоко, ждет меня впереди неземная страна, потому что я верую в Бога. Ждет меня впереди неземная страна, потому что я верую в Бога. Даже если сейчас следы катастроф, Слушай, вкусная картошка, очень вкусная. Слушай, они его не взяли. Ой, я счастлив, что верую в Бога. Нет от радости слов, побеждаю я зло, мною найдена где-то дорога. На душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. На душе у меня и тепло, и Кому еще картошку? Верую.
те, которые вот откинул, вот надо было куда-то сюда, потому что подвинет там картошку. И вон той соломой занесла Маргариту. Иерусалим, Там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, Город живой, там город святых. Иерусалим. Тебе я стремлюсь, с тобой я молюсь, Иерусалим. Там обложен город тот прекрасный, лишь тебе, Иерусалим, вечно буду счастлив. Жизнь Господь преобрази здесь земной долине, чтоб душой покой найти в Иерусалиме. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, Город живых, город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, с тобой я молюсь, Иерусалим. Братья мои сестры, там мы будем вместе воспевать Иисусу радостные песни. Давайте ж на земле вместе славить Бога, чтобы стала нам светлей небеса дорога. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, Иерусалим, город живых, город святых. Иерусалим, тебе я стремлюсь, с тобой я молюсь. Иерусалим. Карась? Карась. Добрый вечер, не поздоровался с вами. Караси. Караси. Не знаю. Можно в спортлото поиграть? Кожуровый, что она, тоненькая? Ну да. Женщина что-то там смущается, не хотят. Да, вкусно, очень. Ага. Тоже любишь тогда? Кстати, Да. хорошо этим зубы чистят. Вот эти картошки черные. Да, Зубы черные становятся. Вот покажи, как ты ешь очищаешь ее. вообще вообще. Прям такую, да? Ничего не чистишь, прям берешь и ешь. Зубы потом чистые становятся. Они Николай, черные брат, ты вначале. тоже с картошкой? Чистейшая. Да. И с Там- солью, и с картошкой. Только без огурцов почему-то. Бывает же такое счастье, а? Маленькое, детское. Да. Здорово. И песни какие божественные. Все песни божественные. Нигде такое ты нигде не услышишь, не увидишь. Никогда. Счастье вдруг в тишине постучалось.
двери. Сергий, которого посадили. Как его? Романов. Игумен Сергий Романов, да. Да. Там у них монастырь. И монахи поют песню «Марш славянки», но только тот настоящий. И военные всевозможные. Монахи. Выходила на берег Танцуют под Катюша. эти песни. Выходил на берег Катюша. И здесь какие песни поются. И кто верующий-то? На самом деле. Монахи, монашки. Прям танцуют такие, выплясывают. Когда Златоуст говорит, что это, говорят, танцы это подготовка. Если женщина танцует, пляшет, это подготовка ее перед тем, как она будет плясать в аду. Гений. Вот и все. Ну ты уже стоял, ты выходил, да? Оля, помидоры, огурцы есть у нас? Да, в пакете в желтом. Смотри, машину. А у тебя что, Что было дальше, я не знаю. А чья машина? Володина. Неужели ты наелась, Маша? Рыбу кушайте, пожалуйста. Рыбу. Оля, тебе придется сюда подойти. Сейчас, подожди, я... Сейчас. Делаем по-другому. Давайте. Нет, это надо разрезать, не хватит всем. Давайте нож. Нож дали, да. Сейчас. А то сейчас целыми разберут. разбираться сразу надо и все. Вот друга проверяешь так. Занимаемся с тобой Словом Божьим. И все. Он к тебе приходит, там, пиво не приноси, говорит, все, чаем я тебя напою. Ну, сегодня 45 минут занятий. Выбираешь тему сам. Настоящая, допустим, дружба. Я многим Какая друзьям должна. рассказываю об этом. Нет, ты не рассказывай, Они не слушают. ты прям да начинай вести занятия, и все. Но только сразу поставь вот так и ультиматум. Если заниматься со мной не будешь, то тогда все, ко мне не ходи. Все. Я буду с тобой только в том случае дружить, если мы с тобой будем 45 минут в день заниматься Словом Божьим. И начинается дружба ваша. А как по-другому? И все, готово дело. Ты увидишь, как все разлетятся, как ты только откроешь трехтомник с толкованием. И начнешь растолковывать и комментировать еще. Ему он что-то понимать не будет, а ты вот гляди, я был там-то, вот как вот люди вот так делают, они верующие, и так далее. Тут все. И у них было так, что вообще ни одного друга не осталось. Слышал, я сегодня пел. Мы теряем друзей, теряем супругов, детей, матерей. Матерей это значит отца. Ну, мать просто она как ближе для любого человека. Отец, само собой, уже отпадет. Потому что он строгий, он свое у него, самость всегда. Поэтому. Но бросивший вызов неверию и тьме, Христос посылает друзей во Христе. Вот если ты этот вызов бросишь, этих друзей отсечешь, это вот эти друзья, это правый глаз, который нужно вырвать или выткнуть. Это правая рука, которую отсечь нужно, правая нога, все это эти друзья. Их надо отсекать. То есть отсекать сразу, вот так хоп, и все, и нету. Ты инвалид. Но если ты отсечешь ради Христа, то тебе Господь даст новых друзей, что в истине будут до смерти стоять. И истину в мире опять возвещать. То есть кто-то бросил, не возвещает, а они вновь поднимут на щит это возвещение, это истина. Почему? Потому что ты решил измениться. И вокруг тебя сразу начнет меняться весь мир, и у тебя будут друзья еще не просто лучше, а во 100 крат. Больше их, во-первых, будет, и будет качественно вообще другое все. И главное, что тебе и здоровье прибавится, и ума,
и всего-всего прибавится. Вот так. Если ты отсечешь все вот это вот, у тебя все заново нарастет, как у Иова. У него Господь все сначала забрал, чтобы проверить его. 7 сыновей, 3 дочери, 7000 этих овец, 3000 этих тельцов, 500 пар верблюдов отнял. Представь, сколько было богатства. Вот такое сейчас бы было, да, был очень богатый человек. И все это отнял, а потом, говорит, в 2 раза больше дал. И там перечисляется 14 тысяч овец, там дальше 6 тысяч овнов, потом сколько там, и 1000 пар верблюдов. Ну, пара, это значит верблюд и верблюдица. Вы специалист по Ветхому Завету, да? Я не могу ser специалистом. Я просто прочитал Библию на 22 раза, еще до того, как, ну, сейчас скажу, до какого, ну, может, до 2002 года. Я на 22 раза прочитал с 88-го. Я читал постоянно Библию по несколько раз в год. Вот мы с женой вместе читали Библию. Но не было толкования у нас. А потом, когда появилось толкование, то мы начали читать с толкованием уже. И тогда, конечно, Библия еще начала растягиваться больше. Потому что пока толкование прочтешь, это же много. Ну почему упущена толкование? Но я и говорю, что мы с толкованием читали. Да, это рыба. Нужно докушать как-то. Да, это очень немножко. хорошо. Немножко Да, осталось. прокиснет. Это не про христиан. Холодильник. Оля. Холодильник. Есть это огурцы какие? Там они за мной идут. На рыбу возьми. Вот, огурцы можно, да. Поэтому ты там с друзьями сразу это решай все вопрос. Пока с друзьями вопрос не решишь, это, вера не будет продвигаться вперед. Я уже решил. Так что готовь. А ты откуда? С Кемерово. А, с Кемерово. Там кто-то, там же вот, брат. Глядишь, брат, отец твой. Даже дедушка мой. Ты что там, ты это почтительности предупреждай. Вместе приехали. А, ну тем более. Ты ему звони постоянно, советы спрашивай и так Можно далее. помидорку взять? Вот. Вы можете быть хорошими друзьями дома. Да. Более того, он тебе может быть настоящим отцом Можно стать. помидорчик? Можно. И рыбу там. Рыбу взяли? Благодарю. О, нет, спаси Христос. Спаси Христос. Так что, вот у тебя есть кому. Кто-то у нас еще с Кемерово приехал. Кто-то еще был с Кемерово. Игорь Владимирович, а вот у нас попадает в Ветхом Завете секира, там, ну, алкогольный, а вот про курение что-то вот где вот, Курение? да. Какое курение? Откуда Ну вот курение? не было, да, курения? Нет, конечно. А пророк Исайя Нет, говорит, это- курение отвратительно для меня. Курение кадильница. Кадильница. Туда клали ладан, ну, благоухание приятное. Язычники клали такой же ладан, как и потом Господь клал. Только там это мира приготавливалось специально из разных смол. Там разные плоды, кусты можжевельника, и там такой можжевельник, он выделяет смолу на своих этих стеблях. И эту смолу ходят, собирают специальные люди. Мало-мало. Вот к нам приезжала Елена Фау с Ливана, и она привезла батюшке 3 килограмма разных вот этих благовоний оттуда. Вот там это собирают. И там оно дешевле стоит, а здесь раз в 10-20 дороже. Вот она ему прям 3 таких мешка, прям вот при мне. Вот так. Даже, по-моему, не 3 сорта там, много. И вот он, батюшка, идет, он помаленечку идет, когда кадит, иной раз пройдет, но до такой степени вкусно вот вокруг так вот пахнет. Вот как эти растения могут давать такую вкусноту, непонятно. И язычники точно так же брали эту смолу, там тоже изготавливали, тоже клали в кадильницу и кадили только идолам. И тоже она вкусная была, все, но она была для идолов, вот в чем дело. Вот. И теперь, чтобы отделить вот это вот кождение идольское от нашего, эту смолу тогда начали приготавливать именно как Господь сказал. По рецепту. Да, по рецепту Господа, именно так можно сказать, по составу, который Господь дал, и все.
И теперь вот у нас это перешло в православную церковь, и точно так же мира готовится. Точно так же мира это готовится. Сок не будет? Там патриарх туда закладывает, там своими руками все. Да выплесните какой-то сок. Там, Это сок от помидор, они же нарезаны. там руками все плескались. Не надо этого и пить. Вот это было такое кождение. А то, что курение, это же с Америки пришло. С Америки в конце 15 века. Колумб привез. А он увидел это, когда они заходили в вигвамы к этим индейцам. Ну, там не вигвамы, там какие шалаши у них там были. У них трубки были. И они вот этот табак туда накрашивали, поджигали. Это у них была трубка мира, называется. У них там разные были трубки, как и жертвоприношения в Ветхом Завете. Трубка мира, трубка там совета, трубка войны, там собирались для войны уже трубку по кругу. И вот, это было только как жертва духом приносилась. Они так сами не шмаляли, эти индейцы-то. Это жертва просто была такая. Они не курили. То есть они не сидели там под кустом, не дымили сигаретами и сигарами, понимаешь? Даже когда он говорит, крови тельцов и агнцев не хочу, я пресыщен. Тоже когда они этим идолам, да, вот это все резали. Нет, это же про евреев говорится уже. То есть просто они не исполняли заповеди Божьих, и он сказал, зачем вы это все делаете мне? Курение, там эти жертвы приносите, топчете дворы мои. Зачем, когда вы не исполняете самое главное, суд, милость и веру? Конечно. Просит, когда приходите. Да, это на Исаия, там это все говорится. Я его раз 10, наверное, подряд. Это не про язычников, это про искренне верующих. Ну, не искренне верующих, про тех, кто не искренне верует как раз. Пророк Исаия. Да, пророк, ему Господь дал меру Духа Святого, пророческий меру дал Духа Святого, он прозревал просто, кто неверующий, и все. Ну, так же, как мы на совете сидим, смотрим и просто видим, что кому-то надо отказать, еще повременить, кому-то, кто-то уже. И мера всего – это занятие по Слову Божьему. Человек занимается по Слову Божьему, значит, вот брат Константин, он не занимался, я отказал ему. Сказал, что нет. Тебя воздержался, потому что я тебя мало знаю. Но сейчас вижу, что правильно сделал, что воздержался. Но он с друзьями еще не покончил, у него непонятно. Они придут с пивом, он скажет, ладно, сначала пиво попью, а потом начну уже отпугивать их в Библии. Ну, что-нибудь такое еще будет. Ну, непонятно еще, сердце дрогнет, нету парня. Надо еще это, как говорится, посмотреть. Слово Божие читаешь, это хорошо. Разумеешь, слабо. Вот, выходи на занятия, слушай, задавай вопросы. Понедельник у нас в час, в 12 по Москве. Да, в 12. Очень хороший. Мне нравится вот это Ветхий Завет. Послезавтра опять будет. Здесь у меня связи вообще нет. Ну да, понятно. Понятно. Ну да, мы замечательно. Кто-то там. Максим, я тебе не знаю, дала, пить дала, да? Так, ну ладно, братья, с Богом, помоги Христос. Зашли мы. Какой? Разреши интригу, который Игнатий Тихонович на совете. А что там? Ну, туда про фамилию говорит, спрашивал, там, что означает. А у него сейчас подошло сказано. Да там это мера просто есть бушева. Это мера пшена, там сыпучих веществ. А, это по мере? Посмотри, Или через Ольгу можно. Широкого профиля. Брат Сергей. Да. А по грязи я профессионал. Хлеб один. Это другого случая не будет, это во-первых. У нас что там, водичка была? Вот соль. Телефон нашел? И потом такого у меня в жизни не было ни разу. Ни разу не было в жизни. Вы рады, брат Николай? Рады? Лица все радостные, счастливые. Просто. Братья, надо помолиться. Здесь невозможно унывать. Невозможно унывать. И нету причины унывать.
Брат, сейчас общую молитву надо заслать. А куртка ты где была? Спаси Христос, Николай. Спаси Христос.